самый как и самодим можливо це якийсь секретный задум юрия бокалова побачимо продолжает Ну вот сейчас может возникнуть хороший момент сам на сайт ярмоленко мяч на 10-й половине видно было защитники куда-то все сместились вправо. и уж очень дали пас по, по центру да. на десятке половине дана уже забывает перший мяч ну и опять подтвердил о том, что такие моменты он уже не прощает. Покачали, покачали, да, для Дитюшкина. Нет, нет, его вот там справа защитник остался. Но это, это не была линия, это была уже какая-то диагональ. И Гармаш сразу вичу, и, там остался на фланге, поэтому очень вовремя перед.